солистку Иерусалимской оперы Катерина Чепелева. Это уже от сильных аплодисментов, наверное, Катерина Чепелева. Да. Ну, вы знаете, что вообще вся Италия, трудно, нужно поверить, но когда я была на Пурим, а мы собирались на Пурим это делать, да, то я поразилась, насколько в Италии почитают наши какие, что едят на Пурим? Уши Амана, правильно? И никто не догадывался, что всего лишь навсего, а как раз в это время звучало столько итальянских необычных мелодий, которых в каждом прозвучал великолепный еврейский цикл итальянцев, которые жили. И я слышу, что каждое произведение – это всего лишь навсего одна из наших молитв. Так вот сейчас Екатерина Чепелева, она сделает такое великолепное произведение. Микрофон? Да. И вы сразу же услышите очень многие ноты, хотя великолепное произведение, которое должно звучать итальянская музыка, но будет молитвы наших замечательных еврейских мудрецов. Катерина Чепелева! Sulle labbra, se volessi dolce un bacio, ti darei, dolce un bacio ti darei, tutte ti darei, dolce ti darei, oh tutte ti direi l'amore, sempre assisa, te l'ho preso mille godi, ti direi, e di morbi mi rispondono almeno, e di morbi mi rispondono almeno, Артистам надо кричать, браво, давайте попробуем еще разочек.